думая о прошлом, удивляюсь. Много пережито уже так. Что-то я с улыбкой вспоминаю, что-то со слезами на глазах. Есть, что вспоминаю с умилением, что-то с тона очень страшный сон. Слава и хвала, благодарение. В жизни не ошибся моей Бог. Кажется, недавно что-то было. Нет, одновременно так давно. Хочется, чтоб сердце сохранило доброе из жизни, а не зло. То, что я давно уже просила, пусть оно забудется совсем. То, что своим сердцем отпустила, помнится без жалости к себе. Все мои ошибки, что совершала, Боже, помоги не повторять. Все твои уроки, что познала, дай мне никогда не забывать. Память есть чудесный дар от Бога, пусть она ко благу служит мне, чтобы эпизоды жизни вспомнив, руку видеть Божью везде. Если бы меня сейчас спросили, хочешь свою жизнь начать с нуля, трудности убрать бы предложили, счастье подписав кое-куда. Честно вам отвечу, не лукавя, может, я ошибки убрала, но тогда смирения станет мало, гордость без них бы возросла. Трудности сменить на реки счастья. Нет, я не хочу что-то менять. Скорби ведь даны мне для участия. Как без них людей смогу понять? Вычеркнуть утраты и болезни? Нет, я в них сокровище нашла. Бог настолько близок был ко мне в них. Я без этой боли — пустота. Деньги, удовольствие и славу счастьем называет этот мир. Только вот не видит в нем отраву. Бога в этом счастье не найти. Господу я очень благодарна. Жизнь моя в Его святых руках. Глупо бы мечтать, что вот бы надо что-то в своем прошлом поменять. Прошлое считаю я за милость. Все дано по силам, хорошо. Я уже со счета даже сбилась. Сколько много счастья мне дано. Все здесь хорошо, все по порядку. Бог не перепутал ничего. Буду доверять Ему всем сердцем. План Его — спасение мое. Аминь.